такая Венеция индонезийская. Ребятки, наконец-то расскажу вам свои первые ошибки в логистике этого путешествия. После Чандидасы я планировал отправиться к озерам Twin Lake и там заночевать. Попутно я хотел посетить один или два храма: Таман, Тирта, Ганга и Пура Пенатаран Агун Клем Буянг. Я даже не рассчитываю, что я произнес эти названия правильно. В общем, сейчас на карте должны появиться точки их расположения. И еще я планировал посетить два водопада. Водопад Гит-Гит и водопад Секумпул, самый большой на Бали. Это был смелый план еще до начала путешествия. Суммарно Google Maps посчитал, что для того, чтобы объехать все локации и добраться до отеля, понадобится 4 часа 40 минут. Весь путь составляет 160 километров. Добавим к этому еще 5 часов для осмотра всех достопримечательностей и итого 10 часов дороги. Ну, офигенно, в 8 утра выезжаем и в 18:00 уже встречаем закат в отеле в горах. Думал я, находясь за ноутбуком в Киеве. Ну и важное примечание, в 18:30 на Бали уже кромешная темнота. Естественно, все пошло не по плану. После того, как я получил опыт вождения на Бали, я понял, что маршрут нужно существенно сокращать. Я выкинул из маршрута эти два трудно выговариваемых храма и водопад Гит-Гит, ну потому что Секумпул более эпичный. А все ради того, чтобы встретить закат у озер Twin Lake, которые, собственно говоря, славятся красивыми пейзажами при закате. Расчет времени маршрута по Google Maps можно смело умножать на 1,5, а то и на 2. Узкие дороги, люди, собаки, которые бросаются вам под колеса, незнакомая местность, мотоциклы и грузовики — это все будет вас очень сильно тормозить. Очень много собак. Глупых очень, это вообще не сбили до сих пор. Видите, они прям не собираются сходить с дороги, им нравится, они тут главные. И помимо всего прочего, Лида от меня заразилась и весь этот день промучилась температурой. Нам пришлось искать аптеку, мы потратили на это очень много времени, поскольку в нетуристических точках аптек почти нету. Соответственно, совет вам, ребята, покупайте лекарства либо в достаточном количестве еще на родине, либо же в туристических точках Бали, потому что в глубинках могут быть с этим проблемы. Тёма переболел, его вирус перешел ко мне и начал мутировать точно так же по той же схеме в моем организме. Это жестко. Мы остановились тут в городочке, в каком-то крошечном туристическом месте, потому что здесь неподалеку находится затонувший корабль. Действительно, на северо-восточном побережье Бали есть классный дайв-спот, снорклинг-спот. Это японский корабль, затонувший. Примерно на глубине 10 метров он находится, недалеко от пляжа. Вы можете там абсолютно спокойно пофридайвить, если кто-то этим увлекается. Я посмотрел несколько роликов на YouTube про этот спот, про этот корабль, и могу сказать, что место достойное. Ссылку на один из роликов я оставлю в описании. Тут нет аптек. Несмотря на то, что тут много туристов, тут нету ни одной аптеки. И сейчас милая женщина согласилась нам помочь и будет лечить меня народными средствами. Принесет какой-то кофеечек, который должен мне помочь. Вот здесь на дне огромный кусок раздавленного имбиря. И я представляю, как меня сейчас пробьет, вставит и никогда больше не отпустит. Бомба витамина С. Тут очень-очень дорогие лекарства. Я впервые пью витамин С за 500 гривен. Медицина очень дорогая, наверное, здесь. Тут обслуживание в больницах, наверное, вообще каких-то нереальных сумм стоит. В общем, Google Maps говорил, что по укороченному маршруту путь до водопада Секумпул займет 3 часа 40 минут, 130 километров. По факту же мы до водопада ехали почти 6 часов. Опять-таки, делаем скидку на то, что мы очень долго искали аптеку, что мы останавливались по дороге, обедали. Но поверьте, ребята, у вас тоже могут возникнуть какие-то непредвиденные обстоятельства дороги, это 100%. Да, и тут наступает время еще одного очень важного совета по навигаторам. Если вы едете по хорошей асфальтированной дороге, основной трассе, и Google Maps предлагает вам свернуть на какую-то грунтовку, узкую проселочную дорогу, для того, чтобы сократить немного маршрут. Не надо этого делать. Это авантюра. Особенно это касается стран Юго-Восточной Азии. В поселке Бунг-Кулан, опять-таки я не претендую на то, что я произнес это правильно, мы, следуя навигатору, свернули на проселочную дорогу с основной трассы. Ехать нужно было буквально 3 километра и снова возвращаться на нормальную дорогу. В какой-то момент дорога начала резко уходить вверх и вправо.
Уже тогда у нас закрались смутные сомнения, что что-то мы делаем не то. Но по навигатору показывало, что еще буквально 2 поворота, и мы возвращаемся на нормальную дорогу, поэтому мы продолжили путь. С горем пополам мы поднялись по этому узкому, крутому, грунтовому подъему наверх, свернули направо и уткнулись в узкий проезд, заставленный мотобайками местных жителей. Дорога была настолько узкой, что даже один мотобайк, припаркованный у забора, уже не позволял проехать машине. Пути назад уже не было, ехать задним ходом по крутому грунтовому спуску не было никакого желания, развернуться негде, поэтому пришлось искать местных, просить их на языке жестов, чтобы они убрали мотобайки, потому что в этой глуши никто не знал английского языка. Они на меня все смотрели такими вытаращенными глазами, наверняка я был первым идиотом, который попал к ним на машине в этот узкий проезд. В общем, убрали они свои мотобайки и всячески на языке жестов пытались мне объяснить, что, ну, чувак, ты вряд ли там проедешь. И через 30 секунд я понимаю почему. С левой стороны дороги, прямо под забором, начиналась точная канава, что еще больше сажало место для машины. Для колес машины. Слава богу, что мы арендовали маленькую машину во второй раз, потому что если бы это была Toyota Avanza, то мы бы оставили эту машину там. И, наверное, она была бы там до сих пор. Поскольку ни один эвакуатор просто не проедет к вашей машине и не сможет вас вытащить. В общем, я сложил боковые зеркала, Лида вышла из машины, чтобы подсказывать, сколько еще сантиметров осталось до того, как колесо провалится в канаву. Я обливался седьмым потом и продвигался по сантиметру вперед. Конечно, я сам не видел, но Лида сказала, что в какой-то момент 3/4 колеса было уже над канавой, то есть не соприкасалось с землей. И я думаю, что буквально еще пару сантиметров, и мы бы оставили эту машину там. В итоге, затея Google Maps по сокращению маршрута продлила нам его на 40 минут. Поэтому, ребят, иногда лучше послушать здравый рассудок и продолжить движение по основной нормальной дороге. Вы проедете лишние 15 километров, зато вы точно доедете и не застрянете в какой-то заднице. Итак, мы с Тёмой приехали к водопадам. Нам тут навязался гид, и мы решили, что это неплохая идея, потому что он согласен нам показать 9 водопадов и прокатить нас на байках. Во всей территории мы быстро справимся. Мы переоделись в таком ужасном, вонючем, ужасном туалете. Ребят, переодевайтесь заранее, потому что это пиздец. Не очень приятно, да. Тёма, ты не удержишь фотик. Твою мать, как мне это не нравится все. Это стоит не так уж и дорого, 600 гривен получается. Перевод на наши деньги. Так будет гораздо быстрее, мне кажется, интереснее, чем пешком. Тем более у нас с Тёмычем очень мало времени, нужно успеть в гостиницу до заката. Прикольно, смотрите, такая Венеция индонезийская. А вот это уже стрёмненько, блин, совсем. Твою мышь, блин. Пешком долго, блин, на мопеде страшно. Сама в такой не была в жизни, не поехала. Congratulations for your honeymoon. Да, ханимун. Отличный, спокойный, веселый такой медовый месяц. О, дуриан. Дуриан так вот растет, между прочим. Вонючка вот эта. Невкусная. Благодаря тому, что мы поднялись сюда на мотобайках, то есть мы не потратили много сил. Сейчас у нас куча энергии для того, чтобы побродить по всем водопадам в окрестностях. Нереально красивые дорожки, тебе приятно просто находиться вот здесь. Гид рассказывает про все деревья, которые растут вот здесь вдоль нашей тропинки. Вот они, водопады. Но это нереально просто. Вот я всегда поражаюсь силе природы, которая в них проявляется. Мне кажется, у водопадов есть своя душа. А потом наверх, да, по этим же ступенечкам? Нет, он сказал, что мы дальше в обход. Там нас будут встречать на мопедах. Ой, это радует. Видите, как хорошо брать все-таки экскурсию периодически. Привезли, по ступенечкам спустились на ножках, потом нас встретили, отвезли.
прет от него, просто такая мощь. До этого никогда не было страшно плавать в водопадах, но вот сегодня я испытал небольшой такой страх. Интересный момент в финале нашей экскурсии по водопадам. Называется он так. Почему этот кофе такой дорогой? Идем посмотрим. Этот кофе прошел пищеварительную систему вот этих вот зверечков красивеньких. Я не уверена, что я хочу это пробовать. Блин, не попробовать тоже же нет, а? Ну тоже же нет, ну интересно же. В общем, называется это ловак кофе. Зверька зовут Ловак. Я не знаю. Такая горечь остается в конце. Я бы не сказала, что это вкусно. Мы немного задержались на водопаде, потому что пили кофе из попы зверька. И сейчас нам приходится ехать по темноте, по горному серпантину до следующей нашей остановки. Видите, фишка в том, что как только ты поворачиваешь, это резкий поворот, какая-то слепая зона, нужно сигналить, чтобы водитель с противоположной стороны, если вдруг он там есть, а тебе тоже знал, тогда машины резко тормозят, может, мы сейчас встретим такую ситуацию, и пропускают друг друга, потому что по факту место на этой дороге есть только для одной машины. Ну, в общем, мы едем так уже где-то минут 45, и мы еще не выехали на большую дорогу, а нам еще по большой дороге потом пилить, наверное, полчасика. Так что закат мы не встретим в отеле, хотя отель у нас красивый как раз для заката. Может, рассвет встретим. Главное доехать живыми. Навигатор нам показывал, что от Секумпула до нашего отеля 24 километра и ехать 50 минут. По факту же мы ехали 1,5 часа. Соответственно, ребят, повторюсь, умножайте время в пути смело в 1,5-2 раза. Ну как тебе? Вкусно. Мы приехали. У нас отель рядом с озером в горах. Тёмочка нам расскажет, что, как называется. И когда мы приехали, мы подумали, что вообще никого тут нет. Потом пришли, поняли, что все в ресторане. Где еще быть, когда на улице темно? Все пьют пиво, здесь атмосфера, как, знаете, в таком охотничьем домике. У меня вообще ощущение, что я в Карпатах на курорте. Это забавно. Ребят, на сегодня все. Надеюсь, вам видео понравилось. Надеюсь, оно когда-нибудь вам пригодится, если вы будете также путешествовать по Бали на машине. Но я тут понял, что давненько не спрашивал у вас о том, что бы вы хотели изменить в сериях, что вам не нравится, что бы вы хотели добавить, возможно. Пишите ваше мнение в комментариях. Ну и обязательно ставьте лайки, подписывайтесь, нажмите на колокольчик и делайте все остальные YouTube обряды. Пока!